Есть выражение ⁇ Кто хочет, ищет возможности, а кто не хочет, ищет причины ⁇ О том, что нужно провести реституцию, говорили давно и довольно внятно. И юристы, и просто обычные люди, не разбирающиеся особо в тонкостях юриспруденции. А все, что слышно из кабинетов городской власти, это рассказы о том, как это сложно даже с точки зрения чисто юридическо технической. скорее всего, все пакеты акций, на которые может претендовать город и иные доли в собственности уже отчужденных бюджетообразующих и града по большому счету образующих компаний, они уже давно ушли и были сделаны не одна, а может быть даже не десяток сделок для того, чтобы последнего бенефициара назвать бенефициаром добросовестным. Я верю в то, что реституция возможна, но она будет долга по времени. Поэтому есть другой вариант, он более радикальный. Императивная норма принимается на уровне парламента о том, что все, что было сделано, было сделано неправильно и незаконно. Не надо будет устраивать разбирательства, рассказки, вои о том, что пострадает какой-то очень правильный и добросовестный бенефициар все отдают себе отчет, что конечный бенефициар далеко не добросовестный. И если на уровне закона в быстром, в императивном порядке будет принято решение о возврате стратегических предприятий городу, это было бы оптимально. Может быть, это звучит несколько не по правовому, но с другой стороны забирали это имущество у города судя по ну, в том числе мнению мэра, тоже не совсем по правовому. полгода аудиторы публичного аудита пишут те или иные аудиторские исследования и причем не у себя их складируют, а отправляют на имя кличко или господина Никонова. По тем или иным проблемам городским, в основном связанным с макроэкономикой города, могу привести примеры. Бюджет города мы смотрели, то есть латание дырок происходит путем новых займов, ничего больше. Все эти рассказы о том, что нарушится право инвестора, это, ну, на наш взгляд, это просто рассказы, потому что были бы инвестиции, да, было бы чем закрывать э, бюджетные дырки, а они э, не закрываются иначе, как э, кроме производства новых долговых обязательств. А вы знаете, Александр Александрович, что планируется э, с метрополитеном, с Киевпостранством? Знаете о том, что там есть тоже инвестиционные соглашения, заключенные еще в 2013 году с неким предприятием родом из Харькова? И по данным инвестиционным соглашением, в принципе, весь оборот денежный киевского метрополитена перейдет под контроль на 10 лет инвестора. При вложении ну, по тем ценам 20 миллионов переведем их по нынешнему курсу, пусть в 50 миллионов ожидаемый эффект больше миллиарда гривен. Неплох, неплохой бизнес. Да? 50 вложить, миллиард получить. Мы подняли эту тему. Мы написали, нам, на наш взгляд, довольно качественное аудиторское исследование, направили городским властям, это по поводу взаимодействия. Мы услышали хотя бы отзвук от Никонова, когда он сказал, что мы пересмотрим процент участия в города в этом инвестиционном договоре в пользу города. Хотя мы предложили очень нормальный и хороший вариант. Раз вы говорите об инвестициях, давайте сделаем как в Европе. 50 с лишним процентов это городское, однозначно. Регулирование всех основных вопросов в данном инвестиционном проекте, оно тоже должно стать городским, а вы там занимаетесь техникой и зарабатываете деньги на городском имуществе. В городе Киеве достаточно толковых специалистов, которые в состоянии параллельно с чиновниками нормально и правильно обсчитывать те или иные процессы, которые происходят. Главное просто заставить этих самых чиновников внимательно смотреть, читать и слушать, если они или сами не в состоянии, или скорее всего просто это нежелательно делать. Ведь ну, все ж логично сказано, любой хозяин, любой мэр будет ратовать за то, чтобы любое стратегическое предприятие быстро подтянуть назад в город. Это твои деньги, это твое управление. Ты никому не ходишь на поклон, к тебе все ходят. У нас все происходит с точностью наоборот.